Извините, что видео куплю. Просто не люблю. Что будет? Меня уже слышно. Не слышно. Босс. Посвалите, блин. Не буду зависеть так это. Пока нормально все идет. Без проблем. Пока. Надо выбрать мой. Лучше заменить. Ну, 50 дней. Я не знаю, куда тратить. Ладно. Растет. Что-то я 20 кило собрал. Что я за деньги? Так себе. Карточки. А вот тут же покупать. 5 тысяч, 10 тысяч. Угу. Если там есть 100 тысяч, 30 тысяч, 400 тысяч, 3 миллиона, 2 миллиона. Угу, да, понятно.
3 миллиона, 4 миллиона, 150 кубов. 60, 60, 80, 99 и 50. Купу. Подождите. Настройки. Звуки. Да, музыку можно немного. Дальше. Видите. Что это? Не понимаю. Ладно. Второй такой танцует. Буги-буги. Например, экстра скорость. Должен сразу. А, безвредная игра. Тогда бесполезно. Зачем я покупал? Просто так. Прокакал много кинул. Который большой вид, что ли? Вот это бы купил, это бы. Вот это бы. Ну, 8 странник. Вот это зелье. И второе зелье куплю. Потом куплю. Что за человек без класса? В том гигантском. Он пинается почему-то. Или что делает? Не знаю, пистолет делать. Ладно. Попробуем. Карту пройти. Первый уровень. 10 сил. Я знаю, куда. Ну, вот побеждать не могу. Может, что убегу. Подожду. Ну да, выиграли я потом. Они приходят в вагон с деньгами, дают деньги. Можно прокачать. Следующий 50, я не знаю, пройду или нет. Не лучше не буду. Да. Флажок. Сколько стоит? Ну что-то можно заменить. Ну что? Что больше не коплю. Ну, всем пока. Пока-пока.